Российская оперная певица Анна Нетребко поругалась со своими соотечественниками в социальных сетях. Артистка накануне поделилась в микроблоге фото и видео с венского бала. Под публикацией российские пользователи напомнили певице, что она родилась на Кубани. Они попросили Нетребко рассказать, как ей живется с европейцами, которые открыто дискриминируют российских граждан. Ответ артистки получился оперативным и резким. Нетребко заявила, что она давно живет за границей, а потому отношение европейцев к ней совершенно другое. Она добавила, что большую и лучшую часть своей жизни прожила не на Кубани.